станица собирается в поход и провожают матери своих сынов, бывалых казаков и неженатых, молодых. Неважно, сколько сыну лет, но сердце матери тоскует. Вот он уже сидит в седле, и конь его гнедой орцует. Походный атаман зовет: браты по коням, выступаем! Станичники походную поет, знамена выше поднимая. Уж пыль осела на траву, не слышен голос песни дальней, лишь нарушает тишину стук сердца матери печальный. Прошли года, прошли столетия, но казаки всегда в строю. Отставки нет, все поколения, и песню бравую поют. При широком поле, при знакомом этапуне, только я на